Сейчас сказали насчет пикета эпицентра я хочу еще раз э, о нем вам рассказать э, это часть акции всеукраинской бойкот партии регионов э, экономический бойкот это оружие которое может взять в руки любой ребенок домохозяйка пенсионер мы с помощью нашего потребительского выбора можем влиять на бизнесменов которые финансируют тех кто бьет наших мальчиков на Грушевского те, кто не доплачивает нашим пенсионерам зарплату, те, кто загоняет наших мам учителей на площадь. Поэтому я вас очень прошу, распространяйте информацию про бойкот партии регионов. Эти листовки периодически бывают здесь. Присоединяйтесь к нашему э, пикету эпицентра в эту субботу в 2 часа дня. Туда можно добраться маршрутками от метро Гагарина и от Советской. Я думаю, все знают э, эпицентр, который находится возле аэропорта. Там мы проведем пикет, будем раздавать листовки, рассказывать, какие еще бизнесы, банки, предприятия принадлежат партии регионов Харьковской области и по всей Украине. Это наша такая студенческая инициатива. Поэтому очень вас запрошу в 2 часа в субботу. Потом оттуда к нам приедет автомайдан, желающих поездить с автомайданом, они заберут половину пятого. Можно будет проехать с автомайданом по городу, и потом к 6 прийти сюда и здесь стоять на митинге. То есть все акции между собой отлично скоординированы. Спасибо большое. Разум сила.